Во-первых, я доволен, конечно, что в этом возрасте первая медаль, пусть она и бронзовая, но а, все-таки медаль. А, вчера сказывалось, то, что мы играли дома, очень сказалось, наверное, в полуфинале наша игра с Днепром. И в первой игре, которую мы играли тоже с Одессой, было не, явно видно нервозность ребят, потому что все-таки свои зрители, родители пришли, и видно было, что ребята очень нервничали. Вчера провалили игру, но за вчерашнюю не хочу говорить, а сегодняшняя игра, то есть после тщательного разбора, разбирательства в себе прежде всего, потому что совсем другое настрой, совсем другое желание. Не, желание и вчера было, но вчера они как бы были перевозбуждены, так скажем. Сегодня хорошо отыграли команду на защите, сняли мячи нужные в концовке на своем щите и на чужом взял на себя лидерские качества. Сначала Мельник Антон хорошо играл, потом Дима Нагорный, потом в концовке Бачурин, который сделал, сделал сегодня W 22 очка, 11 подборов и играл для себя, может быть, немножко непривычно, хотя мы на тренировке там играем на позиции первого номера и очень довольны результатом, конечно учитывая количество фолов, которое у нас было, у них многих людей было, ребят было больше 4 фолов, не больше 4 фола, 3 и 4 фола, поэтому мы стояли в конце в зонную защиту, но защищались хорошо, сняли, убежали и очень довольны. Я думаю, статистику все зрители посмотрят, но то, что получили медаль, это опыт для молодых ребят, это для, опыт для таких ребят, которые в дальнейшем могут играть в хороший баскетбол именно этого возраста. Собственно, цель этого возраста, фактически последнего уже выпускного, именно получить опыт в таких играх, то, что мы сделали.